У тебе конфлікт зі Славою Камінською? Раптом добрий вечір. Так? Але питання ось про що. Як ти ставишся до її колишнього чоловіка Едгара Камінського? Ніяк. Я йому благодарно, коли-то відговорив від операції на груді. Я приехала, и он мне говорит, тебе нужно сначала родить, а потом делать сиськи. И я как бы родила, а потом сделала сиськи. Поэтому у меня, кроме благодарности к нему, ничего, никаких чувств не испытываю. А зараз, ты, реча, еще я речи, еще планируешь одно вот Ты хотела бы еще? Нет. Ну, я хочу еще детей, я хочу большую семью, я хочу еще двоих. Mm -hmm. Но пока я пока, пока не хочу рожать. Это, то есть, в это? Нет, нет. Э, родить планирую. Но... Mm -hmm. Вот сейчас я не вижу себя. Во-первых, мне сейчас нет кого рожать, а во-вторых, ну, я не вижу сейчас себя. Я сейчас на, на, на пике, знаешь, свои расцветания, цветения, мне сейчас не хочется. А что за раздеславая Каминская у вас? А, ничего, я человек для меня умер. Почему? Ну, потому что я не люблю лживых и лицемерных людей. Она является для меня таким человеком. Поэтому я, как бы, все, что касается ее. Ну, багато, тому що почали говорити про те, що у вас був роман з Едгаром. Она какой-то, yeah. она какой хейт подняла ну, ненужный, ты поняла, и каждый раз, когда упоминают о меня, меня и Славу, то есть её уже все забыли, и каждый раз её вспоминают, когда я что-то о ней говорю. Uh -huh. Мне за это никто не платит, как бы, если хочется пиара, пришлите мне денег поэтому. Я зажды зате щоб поясняти стосунки від і до. Нещодавно, от на мене дуже образився Міша Крупін е співак, і ми сьогодні, до речі, з ним поговорили. Я йому пояснив е певні свої слова, які я говорив. І він такий: а, тепер я зрозумів. Ми потисли один одному руки, е і все нормально. І дуже часто люди один на одного ображаються через те, що вони не зрозуміли один одного. Ми понялісні друга, там ні не, не з ким розмовляти, і не о чим розмовляти. І ну, я у мене не жені бажання розмовляти. Ми говорілись ні, ну. Но ну, в конфликте же, знову ж таки, вы не завжди двое. Нет. Угу. В этом конфликте я не виновата. Так а что за конфликт? Да не знаю, Слава, что ты там придумала. Ну что? Не могу сказать. То есть это что-то Ну да. Что ты отбила у нее... Ну да, но это не так. Это неправда. Это uh -huh. ну, значит, что я себя накрутила. Но тебя, до речи, часто называют разлучницей. Ну, потому что у меня были связи с женатыми мужчинами, и я об этом, не, я этого не скрываю. Я могу сказать, что не вижу в этом ничего плохого. Для себя не вижу в этом ничего плохого. Для жен, конечно, это плохо. Может, для кого-то еще это плохо. Но я эгоистка, и проживаю свою жизнь так, как я считаю нужным, и так, как я хочу. Если мне комфортно переспать с чем то мужем, я, если мне от этого будет, если я буду счастливая, здоровая, богатая и красивая, от этого я это сделаю. И еще не один раз. Но при этом ты не любишь, когда тебе при я люблю, когда я не да. Поэтому выбирайте правильных мужчин. Справедливо? Да. Почему? А, потому что я делаю, я делаю свой выбор, я за него несу ответственность. И когда я выбираю уже своего, когда будет у меня уже мой мужчина, и я буду с ним вместе, тогда и он меня изменит, да, если. Это будет мой выбор, значит, я такого выбрала, и я уже буду нести за это ответственность. А пока... Я ніку відвісності не несу за жодних мужей, і там за мужей з жоном. Це просто моє желання. Ну, а самій э, відчуття, що Нет. він э, пішов до іншої, значить, він. він. Тобто, ти спиш з недомужиком, який може зрадити. Э, жимику да ну я получаю значит этого что-то если мне хорошо пока мне хорошо я могу этим пользоваться юзать mm -hmm. а пока когда мне станет плохо я могу в любой момент заменить его на кого-то другого например на неженатого пока мне комфортно э, ну, то есть я выбираю комфорт ты бы можно назвать это эскортницей нет а что в твоем разумении эскортница эскортница это наверное когда секс за деньги ну, секс да. за гроши — это просто. Смотри, вот мне вчера поступило предложение 4, 4 дня 30 тысяч долларов. И если я понравлюсь мужчине, 150 тысяч долларов в месяц содержания. Я охуела. Это в Украине? Да. Я охуела, и, ну, и сказала, ну, конечно, не, ну, нет. Ну, потому что, во-первых, мне таких предложений не поступало никогда ранее. давай так. <х animals> э, еще раз. Три дня? Три дня, четыре дня, 30 тысяч долларов. Это за секс? Да. Якщо я понравлюсь, мужчине, 150 тисяч доларів на дальнейшее содержание. А хто це пише? Ні, ну ні, не, не говори, хто що за чоловік, але ми розуміємо, що це не, там, не сантехніка твій так, поруч. Але е, хто це пише? Це якісь представники, це менеджер, ну, да. помічник депутата ну, да. ну, Верховної да, Ради. Типа такого, да. На телефон? Так. Да. Лічний номер Я не знаю, откуда взяли номер, тому що мене два номера: один новий, другий старий, на новий номер. Ну, то есть, если предлагают такие деньги, я думаю, номер не проблема достать. Uh -huh. Поэтому, ну нет. То есть меня, знаешь, почему-то зацепило. Потому что у меня скандальная репутация, да, но репутация о том, что я, меня можно выебать за деньги, у меня такого никогда не было. Нигде таких. Ну, ты не найдешь такого человека, потому что это не так. Меня можно там переспать со мной, там за еду за то, что я то, что мне. За 150 тысяч долларов никогда, да. Знаешь, там понравился мне парень, я могу сама ему еще изнасиловать его. Но так, чтобы за деньги, ну нет, не было такого, и я против этого. як ти відмовляєш? Я говорю, іди нахуй. Uh угу. -huh. Ну, я, відпекала, я відказала коректно, я сказала, що я не представляю такі услуги. І, і написала, передайте чоловіку, який передав, що він нахуєв. Тобто я коректно відказала, я не хамила. — Ти знаєш, що це за чоловік? Так. Да. Тобто ім'я і прізвище? Так, да, тому я не хамила. Угу. Слава У тебе були багато друзів, які пов'язані з криміналом. Коли вони з'явилися? Ой, ти знаєш, <зад> Много э, есть, что вспомнить, нельзя ничего рассказать. Когда появились... Э, когда начался вот этот вот мой разгульный образ жизни. Вот, и знаешь, у меня такое вызывающее поведение. Я яркая, харизматичная, эмоциональная. Вот мужчины с такого мира, они любят вот это вот все: вот Это сявка. Это я как сявка. Вот им такое нравится. Ну вот тогда, наверное, от, оттуда. — за заразныма? — Не знаю, я ни с кем из них не поддерживаю общение. А, с некоторыми я там встречалась. Мне нравилась эта блатная романтика, там, я рассказывала, знаешь, много раз, что там у меня даже и парень был с СИЗО, его Годжи дала. Но сейчас мне такие мужчины не нравятся, и я прям... Мне жалко женщин, которые восхищаются этим. Я наблюдаю, знаешь, и там, он у меня тот, ну, как бы уже другое время. Уже 90-е, мурчики, это все отошло, это уже, это уже... Я вот зараз слухаю тебя и думаю, ты это а девчонка, яка до 15 лет спит с мамой, так? Ему э, брат. все так идеально. Але потім э, ця дівчинка вона раптом э, перетворюється в зовсім інше дівчисько. Да. Да? наркотики. Чому? Наркотики. Я познакомилась с наркотиками в 20... У меня был мужчина, который дал мне попробовать амфетамин. И я не знала, что это такое. То есть он... меня... Я такая энергичная была. То есть почему, знаешь, многие люди думают, вот в прямых эфирах там я, она по чем-то. Я такая и есть. То есть я кайфую от жизни, у меня очень много энергии. Это может разобрать любой астролог, нумеролог, который там знает мою дату рождения. Mm -hmm. И он, когда меня увидел, он подумал, что я по чем-то. И мы сидели в ресторане, и он мне дал пакет и говорит, иди в туалет. А я не могу понять, ну, типа, зачем мне идти в туалет, что это за пакет, ну, тут соль дал. А, я не поняла. И вот так я попробовала первый раз наркотики, и у меня сорвало крышу. То есть, во-первых, ну, амфетамин, выхода из амфетамина, это не кокаин. Ты отоспался, да, покапался и все. Но это гуси. — У нас в Днепре так называлось. — это. Я это, же одноразовыми ну, пробовал вам в Ну, это страшные выхода. То есть, это, ну, то есть, когда тебя попускает фен, то тебе надо ну, дальше догон, ну, там, догоняться, да? И тебе становится легче. А когда ты ну, дальше не нюхаешь, ну, тебе, ну, это, это адская, это, это такая серотониновая яма, это адские головные боли, это паника, это, ну, это, это жесть. Просто я резала вены два раза, я не понимала. То есть мне дали этот наркотик, но они объяснили, как потом выйти из этого состояния. Представь, я одна дома, и я, ну, я сходила с ума. И вот, вот это, наверное, я поняла. А потом как бы он мне там давал, давал периодически. То есть у меня не было такого, знаешь, что сейчас там, я зависима как-то была. Я не лежала в клиниках, я не страдала там, от того, что я не продавала дома вещи. У меня такого не было, там, знаешь, как думает наркоманка. Я делюсь там опытом, да, он был в моей жизни. И ну куда я его дену? Ну было такое. Главное, я сделала там выводы, да, и вот сейчас сижу перед тобой нормальная. А тогда, ну, мне казалось, он классный, мне казалось, это круто. И я там, мне казалось, я его любила.